Алейкум всем, к нам приехала Франер, установка вот такого клапана на выхлопную систему, на глушитель. Сейчас установим. Добочка останавливается, она что-то вот эти проводку, электрику обращаться. Примерно так будет стоять. Кому надо, обращайтесь. Наш адрес Сана 162, город Бишкек, ремонт выхлопных систем, дополнительные стронгера, резонаторы, коллектор-магасители, катализаторы имеются. На глушитель все, по-моему, у нас имеется. Гофра все у нас имеется. Обращайтесь. Наш адрес Сана 162, город Бишкек.